Как избавиться от кашля? Народные рецепты. Кашель – форсированный выдох через рот, вызванный сокращениями мышц дыхательных путей из-за раздражения рецепторов, расположенных вдоль всего дыхательного пути. В носу, придаточных пазухах носа, глотке, гортани, трахее, бронхах и плевре. Физиологическая роль кашля – очищение дыхательного тракта от посторонних веществ и предупреждение механических препятствий, нарушающих проходимость воздухоносных путей. Зачем нужен кашель? Народные средства от кашля в основном направлены на разжижение мокроты и ее более легкому отделению от стенок бронхов, а также ее отхождению наружу. Очищая бронхи, мы избавляем организм от бактерий и снимаем воспаление. Проходит воспаление, проходит кашель. Если ваш кашель сухой, удушливый, возникает в результате раздражения нерва, хобл, бронхиальной астмы, аллергической природы или вызван хроническими заболеваниями, применение народных средств от кашля может быть малоэффективно и даже опасно. В этом случае вам нужно обязательно обращаться к специалисту и не заниматься самолечением. Народные рецепты лечения кашля. Я постаралась сделать подборку из наиболее эффективных домашних рецептов борьбы с кашлем на основе трав, специй и продуктов питания. Анисовый настой. Для приготовления анисового настоя потребуются следующие ингредиенты. Анис – 2 столовые ложки семян. Мед – 2 столовые ложки. Вода – 200 грамм или 1 стакан. Способ приготовления. Приготовление анисового настоя на самом деле одно из самых простых. Поместив семена аниса в подходящую емкость и зальем их кипятком, после чего поставим ее на маленький огонь минут на 20. Этого будет достаточно. Далее наше снадобье охладим до комнатной температуры. Охлажденный настой процеживаем через марлю или сито и добавляем в него 2 столовых ложки меда. Принимаем настой, следует вовнутрь. До приема пищи 3 раза в день по 3 столовые ложки или 50 грамм. Анисово-фенхельный настой. При этом настой также содержит в своем составе семена аниса, и для его приготовления понадобятся ингредиенты. Анис – 1 чайная ложка семян, фенхель – 1 чайная ложка, вода – 200 грамм или 1 стакан. Способ приготовления. Семена аниса и фенхеля зальем кипятком, пусть он полчаса настоится. А в качестве посуды можно использовать термос, для того, чтобы настой лучше заварился. После заваривания и охлаждения при комнатной температуре, процеживания настой через сито или марлю, принимаем его до еды каждые 30 минут в дозировке 2-3 капли ложки. Куркума от кашля. Для приготовления необходимо взять куркума 1 чайная ложка, молоко 200 грамм. Способ применения. В стакан молока добавим чайную ложку куркумы и доведем напиток до кипения. Употреблять его следует перед сном в горячем виде. Куркума благотворно воздействует на наш организм и оказывает согревающее действие. Чай с базиликом от кашля. Ингредиенты. Свежие листья зеленого базилика, вода 200 грамм. Способ приготовления. Для того, чтобы приготовить напиток, необходимо взять листья зеленого базилика и залить их кипятком. Я завариваю в термосе.
После того, как напиток настроится, можно принимать его 2-3 раза в день по 50 грамм. Зеленый базилик обладает противовоспалительным и антибактериальным воздействием. Молоко с инжиром от кашля. Для его приготовления понадобятся следующие ингредиенты. Инжир 5 штук. Можно использовать как свежий, так и сушеный. Молоко 400 грамм. Способ приготовления. Инжир помещаем в небольшую кастрюльку и заливаем его 2 стаканами горячего молока, желательно только что вскипяченного. Кастрюльку плотно укрываем, дав возможность настояться. После того, как настой станет теплым, он готов к употреблению. Далее разомнем уже мягкие плоды. Употреблять настой рекомендуется по 3-5 раз в день в теплом виде по половинке стакана. Используется преимущественно при бронхите и ангине. Мед от кашля. Мед издавна известен своими целебными свойствами, а мед в сотах – это просто кладезь полезных витаминов и микроэлементов. При кашле, особенно сухом, это очень хорошо, просто жевать кусочек сот. Процедуру рекомендуется проводить в течение дня каждый час по 15 минут. Собственно говоря, это весь рецепт. Перцовая паста с медом. Используемые ингредиенты. Черный молотый перец 1/4 чайной ложки, мед 1 столовая ложка. Способ приготовления. Для приготовления снадобья нам потребуется хорошенько смешать черный молотый перец и мед. Принимать приготовленную пасту необходимо, рассасывая после приема пищи 3 раза в день. Паста из корицы. Для приготовления пасты возьмем следующие составляющие. Корица 1/2 чайной ложки, мед 1 чайная ложка. Для приготовления пасты потребуется смешать корицу с медом, так чтобы не оставалось комков. Принимать необходимо, рассасывая 3-4 раза в день. Имбирный чай от кашля. Ингредиенты. Имбирь пол чайной ложки порошка, гвоздика четверть чайной ложки, корица 1/5 часть чайной ложки. Способ приготовления. Чай готовится путем смешивания всех 3 составляющих, то есть имбиря, гвоздики и корицы, которые помещаем в термос и заливаем кипятком. Пусть чай настоится минут 30. Пить чай нужно 4-5 раз в день. Будьте здоровы и берегите себя. И, конечно же, в любом случае помните, что при любом заболевании, прежде чем заниматься самолечением, стоит проконсультироваться со специалистом и прислушаться к его мнению. Понравилось видео? Ставьте лайк и подписывайтесь. Нам будет очень приятно. До встречи в следующих видео!